Значит, сегодня, сейчас мы наблюдаем с вражеской территории сепаратистов. Произошли, блин, несколько выстрелов, блин, с гранатомета, блин, и тяжелой артиллерии. Блин. Наши, блин, подразделения, находящиеся на блокпосту, до последнего не открывали огонь, блин. Но после того, когда сепаратисты блин, практически передовую все сейчас вы видите работает их техника наши военнослужащие блин, наносят блин, упредительный блин, ответ упредительный для того чтобы не дать возможность развернуться блин, силам которые на сегодняшний день укрепились вот здесь в районе семеновка по данным разведки блин, работает блин. подразделение блин, автоматического автоматических миномет, минометов блин, работает блин. АГСов, которые Периодически меняют свою позицию. Блин. Мы с вами находимся в том месте на передовом, где, по крайней мере, на сегодняшний день блин, перемирие не соблюдается. Не соблюдается со стороны сепаратистов. Блин. Наши военнослужащие, наши подразделения специально, которые здесь находятся, до последнего не открывают огонь. Нас обстреливать я слышал огонь от миски с Видите, сразу же сыграли вы вот можете вывести огонь со стороны артистов старше сил СМТ без у меня там на протяжении дней как бы дня провозглашения перемирия они Каждый То есть, день продолжают нас То есть, я так понимаю, что никакой договоренности о перемирии на сегодняшний день не существует? Нет, они постоянно нас провоцируют, но на провокации мы не подаемся. То есть, они по нам э, время от времени проводят огонь, но мы на их провокации я не слышал, отвечаем. на э -э, обстановку, которая в районе в районе завода из селе Славенко Сережа, утром это сегодня? Ну, утром с 3 утра до 9 утра сегодня, 20... сегодня 23 -го числа... 23 числа э... 06 -го 2014 -го года около около 8 часов 15 минут прозвучал первый выстрел снаряд ушел где-то метров 300 от нас после этого я так понял был корректировщик и начали снаряды разверяться на наши пушки, где сидели, э, ну, грубо говоря, нас называя черти, которые наблюдали за происходящим. Э, выстрела было, было около пяти орудий, где-то 80 миллиметровые снаряды. зал э, залпа была да? не легкая. ну 80 миллиметровая это минометы, 80 где-то -мм. миллиметровые. Сначала один, потом подкорректировали и по нашей пушке начали, вернее, высокие начали стрелять. Было около Шести-семи залпов из пяти орудий. Кроме тебя что там пострадал Нет, а Нет, остальные, вернее, я лежал дальше всех, я находился там. Но я попал, а после этого все укрылись вокруг. Больше никого пострадать не было. Я обстрел длился сколько? Около, говорю, пять залпов из шести орудий. Около десяти минут максимум.